Предприятие Желтоводский водоканал в отчетном периоде отработало в штатном режиме. Качество питьевой воды соответствует требует нормативных документов. Водоснабжение и водоотведение всех категорий абонентов осуществляется в полном объеме, кроме тех абонентов, которые отключены. Устрадину порыва на водопроводных сетях города 12, на магистральных водоводах технической воды 4, питьевой воды 8, ремонт и замена запорной арматуры на водопроводных сетях 2 единицы. Замена гидранта 1 одна единица. Ремонт колодцев после снегоочистки 4 единицы. Устранено заторов на канализационных сетях 61 единица. Выполнен ремонт канализационного коллектора по улице Гагарина в районе магазина бывшего «Радуга». Диаметр 400 мм. Керамическая труба разрушилась. Значит, мы сделали Обводную схему в свое время в декабре месяце вы об этом знаете. значит, ну, Система работала нормально. На сегодняшний день мы на прошлой неделе полностью восстановили работоспособность данного канализационного коллектора с применением стальных труб. Аварийные бригады полностью укомплектованы, обеспечены соответствующей техникой, механизмами, средствами индивидуальной защиты, спецодеждой, инструментами, материалами, то есть все в наличии. Выведено в плановый ремонт 8 единиц оборудования по насосным станциям, водопроводным, канализационным и канализационным очистным сооружениям. Химические реагенты по водоподготовке и водоотведению в наличии, закуплены в полном объеме. Значит, задолженность по электроэнергии, будем говорить, на сегодня 2 миллиона 717 тысяч. Пакет документов на миллион 201 тысячу. Польготами и субсидиям находится в казначействе Украины для финансирования, пока не профинансировано. Оплата за потребленный природный газ 100%. Задолженность по налоговым обязательствам 4 миллиона 242 тысячи. Нормативная численность 672 человека. Списочная 362. Комплектованность 54%. Ну, кроме этого я могу сообщить, что на предприятии существует служба сторожевой охраны. Кроме этого, на основных объектах присутствует как система охранной сигнализации, так и система видеонаблюдения. Вот. Ну, естественно, никто в, такие, в такое время ничего не застрахован, поэтому, естественно, мы проведем дополнительные инструктажи. Вот у, у нас служба сторожевой охраны подчиняется непосредственно замдиректору, директору, значит, эта работа постоянно проводится. Значит, и на вот этот сложный период, когда мы с вами помним, значит, в прошлом году начинались еще определенные обстоятельства, как в стране, так и в городе. Поэтому у нас эта служба сторожевой охраны работает сегодня в усиленном режиме. Вот, мы некоторые э, объекты охраняем, с, как говорят, с подвижной нагрузкой, а это особенно те объекты, которые касаются питьевого водоснабжения. В этой связи, Ильич, пожалуйста, то же самое, с людьми проведите оперативное совещание с персоналом, в том числе со сторожевой охраной, Потому что если на вашем объекте украдут какую-то задвижку, то у нас получается водоканал вообще останавливается. Хорошо? Просьба. Да, мы это в свою очередь естественно проведем. Что касается наших территорий, у нас объектов очень много, вы о них знаете. Вот. Но что касается городских территорий, там где расположены сети, магистрали, колодцы, значит, задвижки в этих колодцах и так далее, то, естественно, мы, даже если бы у нас была возможность поставить человека возле каждого колодца, то это невозможно. Это невозможно, хотя бы по той причине, что их 7600 колодцев, да, а нас всего 360. Если у вас есть колодцев? Да, да, мы обходим колодцы, обходим сети по графику, и на У вас не потом если люк исчезает, помните, были случаи, проваливаются граждане, промируются, а потом обвиняют, что вы как содержатель должны обеспечить сохранность, но вы должны тогда иметь журнал осмотров, по крайней да, мере. Да, у нас он есть, мы осуществляем осмотры, и по этим осмотрам, естественно, мы имеем определенные объемы по необходимости выполнения ремонта, это же мы обнаруживаем в результате осмотров. Вот. Ну, к сожалению, вот те все случаи воровства, которые из года в год, да, и, значит, и положительных результатов, мы вовремя оформляем все документы, вызываем милицию, оформляем э, протоколы, оформляем пакет документов, указываем стоимость, виднолыня, значит, ну, на сегодняшний день еще ни одного такого случая, чтобы кто-то компенсировал из преступников предприятию городу нанесенные ущербни не наблюдалось. Так, как бы ранее, тебе руки за кражу, тогда вы, наверное, было видно, кто совершал эту кражу. Так, И, Анатольевич, по поводу восстановления сводоветонного покрытия, там, где проводили ремонты, по Кропоткину, в частности, просьба. Запланируйте, потому что иногда забывают, где ремонтировали, устранили. Ну, после прошлого оперативного совещания провели инвентаризацию всех этих на, объектов, до которых мы проводили. И на прошлой неделе, всю неделю и сегодня запланировали работу, проводим подсыпку. Ну, на первом этапе весенняя подсыпка. Это касается и проезжей части, это касается и тротуаров, это касается и, не, и некоторых объектов городов. Потому что сети, все, которые находятся внутриквартальные на территории Горано, они все на нашем балансе. Естественно, были определенные виды работы, и мы сейчас эту работу приводим в порядок. Еще вопрос по финансовому положению. Ну, достаточно большие убытки. Если область устраивает такие цифры по убыткам, возможно, там какие-то планы есть на предприятие, я же не знаю. Но в данном случае я знаю, что ваш коллектив, и вы смогли бы сделать так, что таких убытков не было бы, или они были бы существенно меньше. Тариф у нас практически один из самых больших, что вы знали. Потому что когда на совещании назывался тариф 18 гривен, и люди с ужасом называли эти цифры, и риторически спрашивали присутствующих на этом совещании у Кужмана, есть ли у кого-нибудь выше тариф, ну и тут они услышали, что оказывается есть выше тариф. Есть, конечно. То есть, поэтому в этой связи... Не, дал, не далее, как в пятницу приезжали представители населенного пункта Соленой, у которых 39 гривен. Значит, ну и других, и других. Просто если мы тарифы повышают то в конце концов реализация будет падать. Это законы экономики, я еще раз повторюсь. В конце концов тогда люди будут бурить скважины или колодцы. И по поводу совхоза. Значит, насколько я понимаю, ко мне приезжали представители совхоза, они сейчас решают вопрос о прокладке пластикового трубопровода от улицы Потапова до совхоза. Если у вас такой план решения проблемы устраивает, то давайте двигаться дальше, в принципе. Но еще раз говорю, оплата трубопровода, это будет их, потому что это их трубопровод, он на вас, у вас на балансе не стоит. Единственная просьба, мы людей, я так понимаю, без воды не оставляем, если вас устраивает такое решение вопроса. И они попросятся запитаться от Потапова. Там, насколько я понял, есть магистральный трубопровод. Я ну, правильно они оттуда и запитаны по старому да. действующему трубопроводу. Но кроме трубопровода им нужно восстановить работоспособность подкачивающей насосной, которая находится на балансе державного предприятия, и находится как раз на улице Потапова. Если такие работы будут сделаны, это обеспечит, естественно, качественный э, водоснабжение данного. Гласть без санитарно-санитарного будет сложнее, я так понимаю. Что что? пластик врезаться несанкционированно будет сложнее, чем металл, или можно пластик? Легче. У нас, у нас, умеются такие, что могут врезаться, как говорится, куда Там, если будет организована, какая-то нормальная система как бы, контроля в этом державном предприятии, все-таки это державное предприятие, то я думаю, что таких возможностей у людей будет меньше. Потому что с разговора с руководителем ПРОМНИИ у нас в городе с питьевой водой есть проблема. То есть действительно, даже если мы будем бурить скважины для альтернативных источников типа питья питьевой воды, то есть проблема, это правда.